Приветствую, смотрите, подписчики и гости канала. Вы на канале Таро Дома. Меня зовут Александра, и мы с вами смотрим прогноз на 21 июля. Это у нас будет четверг. Смотрим все знаки зодиака. Начинаем с Овнов. Овны первые. События для Овнов на 21 июля, на четверг. Покажите мне. Овны, 21 июля. Четверг. Смотрим, Овны, что там вам приготовил этот день. Гости, первое, что я увидела, будет общение с гостями. Время, возможно, даже на определенное время будет назначено, да, какое-то мероприятие. Отличное настроение, солнышко, вы будете очень довольны. Хорошо проведете время. Болтовня, колокольчик показывает. Будете болтать много, с гостями общаться. Метлу нельзя. Ключик. Ключик вообще хорошо. Ключик всегда показывает, что все в ваших руках в этот день. Да? То есть перед вами открыты все двери. Все легко получается, удается. Флаг нельзя. Чемоданчик. Чемоданчик — это разлука. Такое ощущение, знаете, что вы с гостями проведете весь день. Да? То есть вечером может быть разлука. Может быть, к вам приедут в гости на этот день, да, кто-то в гости приедет. Верность. Гармоничные отношения в паре. У кого есть пара. Так, и смотрим с вами горизонтали, вертикали. Строго по горизонтали змея есть. Может быть еще общение в этот день с каким-то человеком, у которого злой язык. Да, то есть, может как-то обидеть, ужалить вас. Или еще бывает человек по году рождения змея или по внешности. Да, высокий, да, худенький человек, поэтому может еще так показывать. Или человек, связанный с медициной, тоже я замечала, может еще проигрываться. Так, сейчас посмотрим вертикали. Вертикали. Обман. Вот у вас тут есть два минуса в этот день, да, то есть это обман и змея. Причем обман, смотрите, последнее событие, скорее всего, вот уже в конце дня будет обман. Так, смотрите, значит, что получается. Гости, отличное настроение, вы куда-то будете торопиться, да, на определенное время. Я думаю, что это, скорее всего, в гости. Дальше будут пустые разговоры. У вас все будет получаться, удаваться. Хорошие отношения будут в паре. Будет расставание, разлука. Временное. Может быть обман. Предостережение для вас, так что будьте осторожны. И встреча с человеком-змеей. Вот такие события. Очень много хороших событий. Но только вот последний обман выпал в конце. Нужно быть осторожными. Благодарю за внимание и перехожу дальше к тельцам. Сейчас будем смотреть, что у тельцов. Так, значок тельцов и смотрим. 21 июля, четверг. События дня для тельцов. Покажите мне на этот день события. Так, неприятность, первое событие.
В этой колоде сложно сказать, да, то есть это будет по вашей вине, не по вашей, на всякий случай будьте... Ага, и вот даже есть подсказочка, смотрите, неприятность может быть связана со временем, то есть вы можете куда-то, например, опоздать. Ну, вернее, опоздание может быть вследствие неприятности, да, то есть попали в пробку, не знаю, перекрытая дорога, поломался транспорт, да, ехали, то есть и как результат уже проблемы со временем. Колокольчик показывает пустые разговоры. Будете потом кому-то рассказывать, наверное, про эту историю. Застолье. Кстати, смотрите, выпадает застолье. Может быть, застолье на определенное время рядышком выпали. И болтовня на застолье. Отличное настроение выпадает рядышком. Приятная встреча, роза. У кого-то проиграется свидание, да, то есть свидание, застолье. Если вы на свидание не собираетесь, да, то тогда застолье это просто роза показывает приятную именно какую-то встречу с людьми, которые вам нравятся. Угу. Череп, плохое самочувствие. Или череп это еще посещение медучреждения, может быть. Подарок. Ну, подарочек, скорее всего, с застольем связанный. Так, смотрим. Нет, нет, нет. Нет, здесь сердечко нельзя было соединять. А кораблик нельзя. И здесь у нас нет совпадений. Значит, рассказываю, что у вас выпало. Неприятность первая выпала. Да, то есть вам нужно быть осторожными с утра. Можете что-то потерять, забыть дома, да, то есть поломать. То есть, ну, какая-то вот неприятность может произойти. Поэтому будьте осторожны, может быть, удастся избежать. Дальше, даже вот подсказка. Время. Проблема со временем. Пустые разговоры, застолье, отличное настроение, свидание или приятная встреча, подарок и плохое самочувствие. Ну, может быть усталость, да, то есть может череп просто показывать усталость после застолья, например, да, то есть или там голова болит, еще что-то. В общем, может так проиграться. Вот такие события. У вас вот предостережение, с утра вам надо быть осторожными. Можете сделать какую-то ошибку, да, и будет проблемка потом. Благодарю за внимание, тельцы. Перехожу к близнецам. Так, смотрим. Близнецы. 21 июля. 21 июля. Четверг. События дня для близнецов покажите мне на четверг. Ссора. Первое, что я вижу. Небольшая ссора или метла, еще может быть уборка, наведение порядков. Какое-то скользкое предложение, обман. Солнышко нельзя. Якорь показывает остановку, да, когда вы фиксируетесь где-то на одном месте.
Ага, может показывать прибытие. Если выпадает дорога и якорь, якорь это прибытие. То есть в этот день выезжаете и в этот же день куда-то и приезжаете. То есть какая-то недальняя дорога. Проверяем теперь горизонталь и вертикаль. Сразу же вижу флаг. Флаг это победа. Победа, выигрыш, результат. Здесь нет карточки, здесь нет. А есть верность. Верность, гармоничные отношения в паре, если у вас есть пара. И тут сразу же идет интимная связь. Ну, то есть очень гармоничные отношения. Так, смотрим дальше. Нет. Больше не вижу совпадений. Получается, у вас в этот день может быть небольшая ссора. Она, кстати, может быть связана с вот этой рыбой. Да, то есть рыба это когда нам делает какое-то выгодное очень предложение. Ну, выгодное, нам оно кажется выгодным, а потом это оказывается обманом. Поэтому вот, смотрите, может быть, вы раскроете вот этот обман, да, и будет ссора как вариант. Ну, в общем, вам надо быть начеку. Может быть какое-то предложение. Дальше якорь показывает прибытие, будет поездка, прибытие. Будет какой-то результат достижения в этот день, победа, и все отлично будет в личной жизни. Верность и интимная связь. Вот такие события выпадают у вас, близнецы. Будьте осторожны, да, чтобы не попасться на чью-то удочку. Рыба вас предупреждает. Так, хорошо, благодарю за внимание. Переходим к ракам. Раки, смотрим, 21 июля. Четверг, события дня для раков. Покажите мне, пожалуйста. Сразу же у вас успех выпадает первое. Лавровый венок. Верность, гармоничные отношения в паре. Ссора. Слезы. Смотрите, да, вот ссора может прям быть со слезами. Ну, или, по крайней мере, какие-то негативные эмоции могут быть. Деловое общение. Розочку нельзя. Нерешенный вопрос, цепь. Так, и смотрим с вами горизонтали, вертикали. Сейчас, может быть, тут что-то еще я вам найду. Нет, нет. Не нашла вам ничего. Так, смотрите, значит, что получается. У вас 6 событий. Первое показывает успех с утра, может быть какой-то. Победа, успех. Дальше показывает, все хорошо будет в личной жизни. Будет какое-то деловое общение. Ну, по работе, возможно, встреча какая-то будет. Дела, работа. Дальше будет небольшая ссора, возможно, даже со слезами.
Опять же, скорее всего, это точно будет не с любимым человеком, да, потому что показывает верность, все хорошо. И как-то это не связано с делами. Может быть, просто где-то случайно с кем-то поругаетесь, где-то, да, в общественном месте. И нерешенный вопрос еще есть. Возможно, вот на этой встрече вы хотели решить какой-то вопрос, не получится, как вариант. Ну вот, если нерешенный выпадает, показывает, что маловероятно, что получится поставить точку. Придется еще подождать. Вот такая информация у меня для вас, раки, на 21 июля. Благодарю за внимание и перехожу дальше к львам. Так, львы, 21 июля, четверг, события дня для львов. Покажите мне, что будет у львов происходить. Солнышко у вас выпадает, отличное настроение, вы довольны, счастливы. С утра будете, по крайней мере. Сейчас посмотрим, что дальше. Сундук, прибыль, финансовые поступления. Вот видите, рядышком с радостью. Показывает, что, возможно, ваша радость будет связана с финансовыми поступлениями. Деловая встреча. Ну, или просто встреча. Но чаще свиток показывает именно какую-то, да, вот деловую. Приглашение. Надежда. Ага, и смотрите, и в конце выпадает глубокая печаль. Что-то может вас расстроить, да? Вот начинали с радости, а заканчивается день печалью. Сейчас я посмотрю еще горизонтали, вертикали. Цыпленок – это дети, события, связанные с детьми. И здесь нет. Значит, смотрите, что у вас получается. С утра отличное настроение, финансовые поступления, какая-то встреча, приглашение, надежда, оптимизм, да, такой вот положительный настрой, общение с детками. Могут быть, допустим, не ваши дети, а ученики, племянники, крестники, там, младшие братья, сестры, то есть какие-то детки из вашего окружения, вот вы с ними будете общаться. И да, вот все такие хорошие события, и на тебе вот в конце одно событие, глубокая печаль. Ну, как и, да, вот я часто говорю, кто смотрит, постоянно знает, что если выпадает печаль, но нет указаний, да, на это, тут вроде бы как все хорошо. Вполне возможно, это просто, и оно как бы отдельно, видите, это событие от остальных. Скорее всего, это просто какая-то неприятная либо информация, либо новость, ну, по телевизору где-то, да, вот услышали, либо кто-то позвонил, рассказал, ну, что-то, что лично вас не касается, но слушать не очень приятно. Поэтому может так еще проиграться. В общем, девушки, вот такая информация для вас. Благодарю вас за внимание. Перехожу к девам. Так, смотрим дальше. Девы, что у вас? 21 июля, четверг.
События дня для дев покажите мне. События дня для дев. Цыпленок у вас выпадает. Первое событие – это какое-то событие, связанное с семьей, с детьми. Возможно, с утра, да, вам надо будет куда-то с ребенком пойти, отвезти, привезти, забрать. Может быть, например, не ваш ребенок, а ученик, ребенок соседа, да, соседки, не знаю, ваш младший брат, сестра, то есть какой-то ребеночек. Решится вопрос, решится дело. Колебания, сомнения. Или. Траты. Слезы. В принципе, я пока повода не вижу здесь для слез. Может быть, слезы радости. Смотрите, победа выпадает. Победа, выигрыш. Свидание нельзя. Смотрим периметр. Надежда. Надежда, оптимизм. Здесь нет. Нет карты, не можем проверить. Здесь нет. Корону нельзя. Дерево нельзя, потому что эта карта зафиксирована, не могу повернуть. Здесь нет и здесь нет. Значит, смотрите, что получается у вас. 6 событий. Первое. Какое-то событие, связанное с детками. Потом показывать будет решение вопроса. Вы будете стоять перед каким-то выбором. Да, и траты идут. Может быть, выбор покупать, не покупать. Да, то есть и деньги показывают. Снимать, не снимать, переводить, не переводить. То есть что-то какой-то такой выбор, связанный с деньгами. Потом какая-то покупка. Слезы. Если вы, может быть, как вариант, сомневались, покупать, не покупать, купили, а потом расстроились. Ну, это как, да, вот моя фантазия чисто. У вас, может быть, по-другому проиграться. Будут слезы. Может быть, это и слезы радости, например, от победы. Да, то есть вы получаете какой-то результат, достижение, да, и вот до слез приятно. И также вот есть надежда. Надежда – это всегда положительный настрой у нас, да, то есть мы верим, что все будет хорошо. Так что у вас тут единственный минус – это вот слезы, но это может быть и плюсом, да, то есть может и так быть. Вот такой получается у вас хороший день в четверг. Благодарю за внимание, девы. Дальше я перехожу к весам. Знаки от весов до рыбок у меня будет во второй части видео. Ссылочка под этим видео в описании. Также можете заходить на канал. Да, на канале есть все части всех карт, которые я пишу. Или же в комментарии оставляйте запрос. Как вам удобно. Жду вас во второй части.